Всех приветствую на своем канале. Значит, просматривал видео Александра Савина, как он там камины делает. Но я написал ему в комментариях, что я сам себе тоже каминчик года 4 назад сделал сам. Вот, и он попросил, говорит, покажи свой. Ну, у меня вот такой угловой камин. Вот, когда-то здесь в свое время печка была, но делал прямой выход дымаря. Но в основном он у меня служит как декор, так как у меня котел газовый стоит и отапливается дом газом. Значит, вот так он сделан. Я его за 2 дня выложил и обложил кафелем. Ну а низ камина я расшил под бут, так сказать, под камень. Брал раствор, накидывал, потом обыкновенную кисточку по покраске и ручкой кисточки расшивал, так сказать. Когда-то в свое время людям так делал заборы, ну и себе решил такой декор сделать. Здесь внизу для сушки дров. Вот, открываются дверцы с нержавейки толстой, но, как правило, открывать не хочу, как правило, там всегда куча бумажек. Так что, Саша, вот такой у меня каминчик угловой. Вверху собаки, мыши дырку прогрызли, заразы. Так что как-то так. Всем пока, до новой встречи. Оставайтесь на моем канале.